Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет! Вы на канале Гвард.ua, это рубрика комментирования игры моего подписчика. Сегодня он подписчик под псевдонимом Basic Limp. Какой у него ранг, я не знаю, потому что эту каточку он мне прислал аж 14 апреля. Или 15, короче, 14 или 15 апреля он ее мне прислал, поэтому прошло уже где-то 2 недели и прошло, на самом-то деле, хотел сказать, где-то. 2 недели и прошло. Хотя 2 недели это где-то 20. Короче, не суть-то важно, 2 недели прошло. Вот, я ее сейчас конкретно комментирую, какой у него ранг я не буду говорить, поэтому мы будем судить его ранг по текущей катке, естественно. И он напишет, соответственно, в комментариях, да, это байт Basic Limp, ты должен написать в комментариях свой ранг. Поэтому ты напишешь свой ранг, который у тебя в текущем сезоне и, соответственно, который был в предыдущем сезоне. Как я уже говорил ранее, каточки, которые я обозреваю, комментирую и тому подобное, я не смотрю от А до Я, чтобы мне было намного интереснее ее смотреть, потому что первобытные эмоции — это все-таки первобытные эмоции. Ну тут, я думаю, все прекрасно со мной согласятся, и будет намного интереснее смотреть, когда я буду показывать вам свои живые, естественные эмоции и все такое. И я уже не раз говорил, и миллионы раз повторю, то в комментариях закрепленное сообщение с конкретной ссылкой на мой телеграм-канал, с конкретной записью, где я подробно рассказываю, что нужно сделать для того, чтобы я прокомментировал вашу игру. Поэтому, если вы хотите, чтобы я ее прокомментировал, переходим по ссылочке, читаем, соответственно, все условия, и все. Я буду обозревать. Скидывайте ее мне, я ее буду обозревать. Я смотрю вот этот вот обалденный интерфейс, о котором все жалуются абсолютно, типа, что это максимально неудобный интерфейс, но на самом деле это чисто из-за того, что... Разработчики такие, они просто кривые, у них шапочка из фольги на голове. Какие обновления они могут мутить, какие обновления интерфейса они могут мутить. Ну, типа, лезут туда, где они не шарят. У них интерфейс 2019 года и текущего года на самом деле жестко отличается. Но игре 6 лет. За 6 лет они пришли к вот такому вот интерфейсу, да. Давайте откроем ту же самую доту 2019 года и текущего года и посмотрим там, какие визуальные эффекты поменялись, в отличие от вот этой вот игры. Ну ладно, мы пришли тут, так скажем так, не обливать грязью эту игру, но если вы хотите вернуть нормальный, стандартный, нормальный стандартный интерфейс, который был у вас до этого, то, ребят, заходите на официальный сайт разработчиков, там Dragon Nest, вот этот, AC Dragon Nest, вот. Заходите, качайте оттуда клиенты, соответственно, радуйтесь жизни. Все. Только так это. И это даже на самом деле техническая поддержка, отвечает, что нужно конкретно делать так. Кстати, спасибо Линии, что она кастанула свою лагуну конкретно в щит, конкретно в лоу-хпшного персонажа. Это чисто, я считаю, это лайк. Это тупо лайк. Да? Да. На самом деле, допилили бы они этот интерфейс намного лучше, было бы очень приятно. Но допилить интерфейс они не смогли. Руки кривые слишком, да, там шапочки из фольги и все такое. Ага, посмотрел, соответственно, своих ребят, посмотрел, что там за реликвии и решил сыграть через лустрик. Ага, выходит в инкам, хорошо. Людей оставляют, окей, будет делать самый грамотный инкам, судя по всему. Самый грамотный лустрик, так его назовем. Будет играть через людей. Там, я смотрю, ребята не играют через... пока что все у него отлично. Пока что все у него отлично. Интересно, какой он здесь билд выберет. Надеюсь, будет что-то такое необычное и что-то интересное. По крайней мере, я этого хочу. Хочу увидеть необычно интересный билд. Хочу потную каточку. Вот. И все. И все. Я не раз говорил, ребят, то, смотрите, я, наверное, тысячный раз уже обращаюсь, но все же. Что добавить конкретно в текущую рубрику? Какую тематику раскрывать, какую тематику дополнить. Короче, я думаю, все прекрасно поняли. Поэтому, ребят, что конкретно добавить в данную рубрику, вы напишите в комментариях. Все. Работаем, ребят, работаем. И смотри на меня сюда. Смотри мне в глаза. В мои прекрасные, красивые зеленые глаза. Подстриженное лицо, побритое. Все такое. Смотри. Смотришь, внимательно смотришь. Лайк поставь. И комментарий 3 слова поставь. Поддержи меня. Потому что лайков стало минимум. Челбуса играет тоже там через лустрик. Но его плюс в том, что у него все фигуры однозвездочные, и там чел играет через двузвездочного тролля, закинул в него шмотки и думает, что он будет играть нормально через лустрик. Окей. Кстати, как по мне, вот эту вот верхнюю плашку, которую они стырили из ТФТ. Потому что в ТФТ точно такая же вкладка почти, только она намного доработанная, допиленная. Короче. Еще, ребят. Минутка рекламы моего телеграм-канала. Хотя я и вначале сказал, что переходите по ссылке, которая закреплена в комментариях, но все же.
Минуточка рекламы. Ребят, в своем телеграм-канале я пишу по обновлениям игры, пишу, когда у меня стримы, веду свой небольшой личный блог. И самое главное, там есть чат комьюнити. Поэтому присоединяйтесь, вместе веселее. В скором времени достигнем 1000 подписчиков там. Все, все, инфу вкину, подписываемся, ребят. Подписываемся, спама там никакого нет. Все. Ага, богов орков берет. Неужели будут бога-орки? Ему сейчас самое главное следить за тем, чтобы вот эти вот ребята, которые играют на лустрике, не убрали свои фигуры. И он прям мониторит эту тему, это молодец. Тут тупо лайк за это. За это тупо лайк. 10 из 10 ставлю. За это лайк. Лайк за то, что мониторит. Реально лайк. И всегда, когда вы играете через лустрик, это нужно мониторить. Потому что в один прекрасный момент вы можете это просто пролюбить, и все. Ваш винстрик сгорит. А сгорит винстрик, сгорят ваши денежки. А вы не хотите, чтобы ваши денежки сгорели? Правильно. Поэтому следите за винстриком. Ой, за винстриком, за лустриком. И особенно за вот этими вот ребятами. Вон, Элон тоже играет сейчас через лустрик, и ему нужно сейчас внимательно за ним следить. Если он будет убирать свою фигуру, то, соответственно, ему нужно тоже будет убрать свою фигуру. И я бы на его месте немного расстановку поменял, потому что надо сделать так, чтобы... О, молодчага, красавчик, отлично, за это лайк. Но все равно нужно следить. Постоянно мониторя о том, кто что будет сейчас делать. Он может просто в прекрасный момент убрать свои фигуры и все. И финита ля комедия. И все. И жизнь не удалась у этого Элон. Как-то так. Как-то так. Я там, ребят, кстати, в предыдущем ролике обращался, но напомню. Если вы будете смотреть реплей моего стрима, кстати, если что, все стримы записываются, все они есть во вкладке трансляции на YouTube, поэтому все стримы записываются, переходите, смотрите стримы тоже. Вот, и там очень много потных каточек, много интересных каточек, и там лобби с подписчиками потные, и так далее, и так далее, и так далее. Кстати, там будет бог-жрец играть, кстати, на секундочку там будет бог-жрец играть. Вот. Что я хотел сказать? Я там снимал новую игру на стрим, и мне очень интересно узнать ваше мнение, как вам подача моего контента в данном случае. Да, игра там скучноватая, сыроватая, но мне в целом интересно, как вам все-таки подача моего контента. Если кто-то посмотрит тот ролик, я хоть и писал об этом в Телеграме, но все же тут скажу, то дайте мне полноценный фидбэк. Все. Все. Жду полноценный фидбэк. И огромное спасибо за это. Огромнейшее. Огромнейшее спасибо за это. Сейчас у него отличный инкам на самом-то деле, но сможет ли он затащить мобов? Сейчас 10-й раунд будет. А, кстати, сможет затащить мобов. У него почти 4 орка. Я думаю, сможет. Сейчас кабанчиков поставит, то поставит и будет разваливать. То есть он может поставить сейчас 3 орка и Лину. И Лина будет с руки наваливать вот сверху. Еще и магическим уроном накидывать. Да, должен вытащить. Окей. Не, ну в 5 фигур ты сможешь вообще затащить, я думаю. Угу. Но... Ой-ой-ой, как же криво оно показывает. Боже, какой сырой... Ребята, как я вам сочувствую, кто играет через мобильный телефон, через планшет. Связь такое на компе увидеть. Увидели, как только что синергия показывает? Боже, какой не... Ой, в который раз я убеждаю, что разработчики немножечко тю-тю. На самом деле тут не факт, чтобы он, конечно, выиграл этих мобов, но он мог немножечко по-другому сыграть. Он мог поставить больше орков и Лину сверху. Я думаю, он бы смог затащить. По крайней мере, я думаю об этом. Обидно только то, что он бабки потерял. Вот это вот обидно. И обидно то, что... Тайминговое усиление, спасибо. Спасибо. Я так рад. Я так польщен. Скилл. Это скилл. Это скилл. Найти с рандомного сундука нужную реликвию. Ребята, это next level play skill. Все. Аж жарко стало. Хотя на самом деле, ребята, у кого какая там температура на улице? Потому что у меня что-то как-то, ну, нереально огромная температура. Он там убрал, он убрал. Фух, не он пришел. Там Элон убрал сейчас все фигуры. Или не все. Короче, надо за этим проследить. Бейзик, следи за ним. Следи за ним. Надо. Потому что сольет тебе лустрик.
Локти будешь кусать. Это все-таки куча денег, плюс 3 монетки целых. Угу. Кстати, а что там по людям? Люди будут? Ему одного человека не хватает для того, чтобы он поставил себе синергию людей. Не, чекай, монитори, чтобы он не убрал. Ну, монитори этот момент. Ну, сейчас же уберу. О, мониторит, отлично. 2 меморы уже вижу. Ага. Отлично. А, это кефирчик. Или что это? А, это кефирчик. Все правильно прочитал. Не, ну, блин, допилили бы они нормально этот интерфейс, было бы все четко. Но... Идет уровень, отлично. Все прекрасно, все замечательно. О, чел там убирает, смотри внимательно. Лучше всего убрать все со стола. Угу. Рики? Это неожиданно. Это очень неожиданно, то, что он там Рики в Мамору засунул. Ну, хотя бред. Рики засовывать в Мамору? Ну, типа, да, от него импакт 100% будет. Типа, наполовину стола будет сайленс висеть. А чё тебе так лагает? Ты переставляешь, но не можешь переставить, потому что тебе... Что это за... А, это пинг. Я понял. Пинг, спасибо. Сейчас 100% Элон, если что, убрал половину. Любимая игра авточес. Wi-Fi такой. Да надо к чёрну его, мобильный включу. Ой. Обида. Это любимая игра авточес. Но, скорее всего, у меня просто интернет, скорее всего, отвалился. О, лустрик до сих пор идет. Отлично. И у Элон тоже идет лустрик. Ему фартануло. Очень фартануло. О, минус уважение. Все. Basic Limb. Минус рейтинг. Минус рейтинг. 100% даю тебе минус рейтинг. Потому что что? Потому что ты скипнул 2 инчи. Скипнул 2 инчи. Чел на Элоне там, если что, уже 2 двузначные фигуры поставил. Если он не уберет их со стола, то вообще плевать. А зачем, кстати, он ролился? Я сейчас не понял. Basic Limb, а зачем ты ролился? Не понимать. Надо было все-таки брать этого. Леончика. Но мобов он сейчас должен с легкостью заточить. Я не думаю, что у него будет сейчас какие-то проблемы на мобах. Вообще не думаю об этом. Я думаю, будет все четко. Мобы... О, да. Хорошо. Хорошо. Надо расстановку немножко другую только сделать. Не, я бы жрицу поставил. Ты шо, жриц? Ну ладно, в принципе, потань. А вот предметики плохо, то, что забыл перекинуть. Плохо. Но сейчас наспамятся кабанчики, и будет все хорошо. Жизнь удалась. Жизнь прекрасна будет. Главное, парочку кабанчиков. 2-3 кабанчика, и жизнь удалась. Ну, пока что я вижу, что это будут боги-жрецы. Пока что. Только вот через кого конкретно он будет играть через богов-жрецов, вот это вот вопросик. Вопросик. Но на самом деле боговорки хорошо смотрятся. Типа, ты теряешь сейчас много хп, очень много хп теряешь. А потом в моменте ты выставляешь богов-орков и все недостающие хп компенсируешь. Все. А, ну я даже знаю, какая у него комбинация будет. Я что-то более чем уверен, что здесь будет орк-шаман плюс этот аппарат. Дух пятерочка. Более чем уверен. Кстати, заметили? Заметили? 2 человека ему пришло. А зачем ты ролишься? Зачем ты деньги тратишь? Не трать деньги вообще. Просто все в уровень спускай. Быстрее возьмешь 10-й, будет лучше для тебя. Я так понял, он передумал и будет играть через жрецов. О, антимаг. Скилловый антимаг. Он реально будет, походу, через жрецов играть, прикиньте. 43 хп осталось. На самом деле, немножко как бы... Ну, не то, что немножко, а как бы немножко неудобный интерфейс. Типа 43 хп, видите, как выделяется?
Акса возьми. А, ты Джаггера все равно продал. Да не ролься ты, ну зачем? О, Че там уже Лустрик потерял свой? Так, там тоже бог-жрец будет. Окей. 2 бога-жреца это хорошо. Не для него, конечно. Но на самом деле, если он будет играть через жрецов, то вообще плевать. Потому что вражеский жрец не сможет взять под ментальный контроль других жрецов. Это особенность жрецов. Хотя на самом деле, не помню, в тот момент уже выпустили патч. Короче, если что, поправьте меня. Но, по-моему, в тот момент был еще патч, в котором точнее, был уже патч, в котором жрецы не берут под контроль жрецов, потому что это особенность класса. Не помню. Серьезно не помню. Вообще не помню. Из головы моментально вылетело. Жду поправку в комментариях, ребят. Ему бы сейчас... Ему бы сейчас... Нормально хп восстановил. Пару банок юзнул, у него 41 хп теперь. Из-за вебки, к сожалению, вы не видите, но там он нормально хп восстановил. Там почти каждая баночка ему максимальную сумму дала. Почти. Ну, в среднем где-то по 3 каждая. Короче, я говорил о том, что ему бы как-то мобов пережить. Ему нужно было взять Акса чисто для бафа 4 орков. Чисто для этого бафа. И не более. 400 хп все-таки. Хорош. Рубика берет, значит здесь 100% будут боги. Боги-жрецы, 100%. Сейчас еще один раунд, и будет раунд с мобами. Не, ну прикольно то, что сверху показывают, то, что вот ты играешь сначала... Ну, хотя, и так было понятно. Ладно, короче. Визуально это прикольно. Допилили бы они это нормально, было бы вообще шикарно. Но допилить, видимо, не судьба. Допилить они могут только свою шапочку из фольги. В правом нижнем углу экрана тоже приятно показывается и реликвия, и в целом все. Ну, короче, прикольненько. Не знаю, мне нравится. Только допилили бы это. А, у него маска второго тира. А я-то думаю, как он так долго живет? Оно, видите, из этой плашки не видно его количество хп у этого снайпера. Интересно, что ему сейчас за реликвия упадет? О, Джаггер. Ну ему бы Леона, конечно. Боже, какой тупой интерфейс. Ей-богу. Да. Ну пока что Хьюстон, мы в дерьме. Хотя нет, мобов он вытащит. Вот в дальнейшем что будет делать? Как ему придет? Не, если ему сейчас хорошенько все придет, то будет все отлично, все замечательно. Там дух пятерка есть, все как надо. Что по реликвии? Реликвию чекай. Там же... О! У тебя же там есть Мамора, почему ты реликвию не чекал? Ну, надо уже стол поплотнее выставлять. Яйца косу взял. А зачем сейчас юзну косу? Так, у него было 33 хп. Пинг идеальный.
Было 33 хп, стало 59. Ну, каждая баночка в среднем восстановила по 3 хп. Но я не понимаю, почему ты не выставляешь уже себе полный стол. Зачем 6? А, точно, жрецы. Точно, жрецы. Я забыл за них. Забыл за этих жрецов. Совершенно забыл. Так ты мог полностью брать свой стол и оставить только жрецов. Все. Пока что туго ему идет. Туго. Туго дается. Кстати, масочку можешь отдать, если что. Там масочку можешь отдать в двух и пятерку. А что ты ищешь? О, I may be little, but I can make a big difference. In the end, light will be eaten up. ну тролля тогда продай. О, яйцо. Яйцо можно юзнуть. Да, отлично. Хорошо. I heard you. Можешь тролля продать, можешь орков продать. А зачем Рубика продал? Мини-ТБ против ТБ. Дух пятерка, кстати, видели, триггерится, если что, на каске Вич Доктора. Чё-то, короче, я не понял. Ладно. Не, ну, кстати, Лича ты можешь поставить наперед, потому что Чен тебе его возродит. Поставь Лича наперед, наоборот. Чен его в первую очередь в 2 звезды возродит. Поставь, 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 поставь. Я, кстати, бы на его месте вот так вот жрецов близко бы не ставил, потому что есть такой момент, что могут эти жрецы сдохнуть быстрее, нежели там они нанесут какой-то урон его юниты подконтрольные. Ну вот видите, ему сейчас бесполезный юнит упал, хотя если бы он поставил Лича вперед, то этот Лич мог ему упасть. А Лич в 2 звезды бы намутил больше движухи, нежели вот тут Муэрта в 2 звезды. Тролль пятерочка. Ну, пока какой-то непонятный геймплей. Ну, дошел бы уже до 10 уровня, по хп у тебя все норм. Я бы на его месте, например, спокойно бы шел дальше в хп. Ой, точнее в уровень. 10 бы взял, а там спокойно бы ролился. Шанс на фиолетовую фигуру больше, все такое. Но я не понял, зачем Рубика продал. Не верит в богов? Без 14. Или он хотел через 5 джитсов сыграть. Кстати, как вариант, он мог реально через 5 джитсов сыграть. I'm not a hero, but I can bring heroes back. Сейчас, кстати, будут мопчики. Мгм. Верит в Энигму. Ну, окей. Кстати, можешь ставить полностью весь свой билд. Просто у него есть чены, есть суммоны, и вот будет он играть на богах жрецах, то он мог бы очень много мутить движа. Я бы, допустим, сейчас даже чена поставил однозвездочного, потому что он бы тоже суммонил. Присуммонил бы чена, получил бы ты его в 2 звезды, как минимум. Именно на стадии мобов даже имею в виду. Расстановка хромает. От этой расстановки сейчас умрут бесполезные фигуры, и чен их будет суммонить. А не, сейчас пятерочка упадет какая-то. А не. Не жрец упадет. Я что-то не понял, зачем ему предмет второго тира он ролил в моменте. Типа в чем прикол? Бог жрец там жесткий. Уже и с винстриком он. Ого. Ого. Да, это сильно, товарищи. Это очень сильно. Верит в Энигму. Но я бы на самом деле верил бы не в Энигму. Я бы поставил все-таки Лича наперед. Да ничего себе там тебе идет.
2 двухзвездочных этих. Ну ладно. I heard you call me little. Ну, ладно. Ладно, смотрим дальше. Я думаю, после этого ролика он все-таки в голову себе отложит некоторые моменты по поводу вот суммонов легендарных фигур. Типа, можно же ими жертвовать. Там алхимик 3 звезды, прикиньте, у чела. Интересно. Драконий рог. Вкусно. Короче, можно ж жертвовать легендарными фигурами. То есть, ставишь наперед эту звездочную легендарную фигуру, она сдыхает, чин ее присуммонит в 2 звезды. Так же самое можно сделать с 3-звездочной. А вот с алхимиком будут проблемы. Ребятки, с алхимиком будут проблемы. Да-да-да, алхимик это проблема будет. Алхимика нужно будет брать под контроль как-то, но если на самом деле алхимик, ну, немножечко, скажем так, недалекий, то он медальон скипнет. Или медальон вообще не будет искать. Хотя на самом деле всегда нужно медальон держать при себе, несмотря на то, что даже у тебя есть фиолетовая фигура в 3 звезды. Потому что есть более скилловые челы, которые найдут себе, если что, жреца в 3 звезды, допустим, того же самого вот Чена в 3 звезды. И все, и что ты будешь делать потом? Локти грызть, естественно. Кстати, Илону снесли винстрик, это плохо. Кстати, заметили? Отодвинулось, что всех на последний ряд, и это правильно. Это правильно. Это правильно. Но то, что Чен притык к стенке стоит, это неправильно. Потому что если он... Ну, короче, если он себя закроет суммонами, не будет ему куда суммонить, он больше суммонить никого не будет. Поэтому его лучше впритык так не ставить. Его лучше ставить на клеточку вправо. А если у тебя есть некра, то на клеточку вперед, естественно. То есть вперед и вправо, чтобы у тебя было пространство. Одна клеточка вокруг. О, нормально, чела вынес. Ну дай бог, чтобы ему сейчас так и хорошо шло дальше. Ему бы 10-й взять. Но ему 10-й пока что, я как вижу, он... Точнее, я вижу, что он не видит смысла в том, чтобы брать 10-й. Хотя, на самом деле, можно было бы. Если он чела вот этого вот с винстриком снесет, получится с него сейчас куча винстрика, это будет жестко. Но там сейчас Ахоу вот этот снесет ему винстрик, проверяйте. Алхимик в 3 звезды это не шутки. Я экстрасенс. Экстрасенс, ребята. Экстрасенсолог. Таролог. Астролог. Все вместе взятых. Записывайтесь на прием. Буду гадать вам по кофейной гуще. Кофе я люблю. Только с вас кофе. Вкусное кофе. Хорошее кофе. Добротное кофе. Блин, как по мне, ошибка то, что он не вышел в 10 уровень. Да, он нашел как себе нормальные фигуры. Я бы лучше на его месте все-таки вышел бы в 10. О, маска. Маска у алхимика. Там, кстати, 6 духов, 6 чернокнижников. Прикольно. Звучит интересно. Рики 3 звезд. Бам под себя тучку. Ай, хорошо. Ай, импакт обнаружен. А суммонить некого. А Чин никого не суммонит, потому что все живые. Да, вот и фича рыцарей. Сидишь, ну вот опять лечь. Ну, ладно, ладно. Ладно. Посмотрим, что будет дальше. Ему надо вот эту вот легендарку поставить наперед. Она умрет, присуммонится двухзвездочная. Так же самое можно было бы слечь. Только скажи мне, что ты сейчас наролишь еще свободно себе Чена 3 звезд. Спокойно наролишь. Если ты его сейчас спокойно наролишь в 3 звезды, можно тебя... Ну, вот именно, ну, именно я имею в виду просто обычными роллами, без всяких там мамор и тому подобное. Хотя на 30-м раунде, если ему сейчас падает мамора, он ее обузит и получает, соответственно, Чена в 2 звезды. Сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим, что ему на 30-м раунде упадет. Надеюсь, конечно, реально ему упадет сейчас мамора. И он с помощью этой маморы сделает себе Чена в 2 звезды, а потом сделает его, соответственно, в 3 звезды. Кайф, кайф. Ну там не имбовый антимакс, маска берсерка, все как надо. Ну, все то, что доктор прописал. Антимаг в одну...
Ладно. Хотел сказать, что антимаг в одну звезду сейчас ему порвет весь стол, но там засумылился еще один чен, который присумыл еще одну пачку народа. You are shrouded in the darkness. In the end, light Сейчас будут мобы. eaten up. Ну реально, ну короче, после этого ролика я более чем уверен, что он будет эту фишечку юзать, чтобы, допустим, такую какую-то легендарную фигуру брать и выставлять наперед, чтобы она умерла. Одно хп восстановила банка. Было 36, стало 37. Вкусно. Такое я люблю. Чена наперед поставь. Ну пусть он сдохнет, и тебя засмунится еще один чен. Вот сейчас, кстати, сложно будет мобов вынести. Хотя у него есть Энигма, в принципе, может и сможет. Я реально орну, если он сейчас просто вот так вот на обычных роллах найдет себе чена в 3 звезды. Его можно будет тогда на номинант года делать. Номинант года по скиллу. Серьезно. Номинант года по скиллу. Так, Энигма выжигает. Нормально, кстати, логи урона не видно. Обидно. Я только сейчас обратил на то, что логов урона нету. Скорее всего, он там в моменте переключил. Потому что вроде как были логи урона. Смотри, смотри, реликвии, быстрее! Мамора! Яйца, яйца, яйца. Я не скажу, что это ошибка. Не скажу, потому что на самом деле это может быть и не ошибкой. Потому что он себе сейчас победами будет восстанавливать себе хп. Но у него 37 хп, в принципе, это не критично. Лук? Да. Давай. Хорош. Что может быть лучше, чем Некра? А если Некра еще и с рефрешером, что может быть лучше? Вот, ребята, что может быть лучше? Сейчас, если будет он побеждать, он получит себе тонну хп. Не будет кайфовать от жизни. Ему, ну, я бы на самом деле на его месте, серьезно, я бы все-таки взял яйца и нашел бы себе чена в 3 звезды. Я бы поступил таким образом. Но он поступил иначе, поэтому... Ой-ой-ой, какой там тролль болючий. Какая ж ты заноза в 5-й точке, тролль 2-звездочный. Три хп восстановил. Он, кстати, шамана может ставить наперед. У кефирчика 2 хп. Охо, 1 хп. Это тот чел, который играет через алхимика 3-звездочного. Ну там алхимик какой-то странный. Он играет через 3-звездочного алхимика, через духов, Киру и мага. Почему не сделать себе, допустим, фулл троллей через алхимика 3 звезд? Да ты бы тут всех порвал. 3-звездочный алхимик, он ломает себе скорость атаки настолько сильно, что там просто невозможно остановить его. Его остановит только крышка гроба, забитая гвоздями. Только так. Никак иначе. Ну и Дум, естественно, тоже. Дум ему может прям, ой, как жизнь попортить. Драконий рог упал, отлично. Не, ну алхимик ты. Какие полезные фигуры, бог ты мой. Тиник, кидок через бедро, отлично. Проход вправо, проход влево. Еще один кидок. Кидок через бедро. О, погнал. Но дух вот этот вот чернокнижник, это имба, я считаю. Бам, еще один кидок через бедро. Так он его сейчас сможет и вынести. Или нет? Не, слишком сильно поверил в него. Или может? Может. Чела шлевнул. А ничья. Обида. Ой, обида.
Не факт, реально, конечно, чтобы он мог найти себе эти вот яйца. Хотя на самом деле нет. Ты когда берешь эту реликвию яиц, ты можешь спокойно себе найти... Да что ты ищешь из предметов второго тира? Я не понимаю. Тебе предметы 4-го тира нужны на суммон. Вот реально, была бы у него сейчас реликвия на яйца, он бы нашел себе 3 яйца и спокойно бы себе апнул членов 3 звезды. На одном дыхании. И вот не ставьте так в угол. Не ставьте чена в угол. Не запирайте его там, молю. Так, Эло. Ой-ой-ой, какой там просто, ну... Ой, Нек, ой-ой-ой. Боже, там чел, который играет на Элоне, играет через богов-жрецов. Не, ну ты издеваешься, ты сейчас вот просто возьмешь и найдешь его вот так вот просто с легким паром, грубо говоря. Давай, предмет 4-го тира ищи. Да, да, да. Нет. Рефрешер. С рандомного сундука, давай. Ну, пойдет. Пойдет. Продал, купил. Прям как я. Истинный мой подписчик. Продал, купил. Одного чена не хватает. Одного просто. Прикиньте, одного чена. Давай, одно яйцо, либо же чен. Пожалуйста, давай. Я хочу ченов 3 звезды. Там, кстати, тоже чел играет через этого алхимика. Так, охотнички, охотнички. Мои любимые охотнички. Царство вам небесное. Ну ладно, он за 2 раунда себе восстановил больше половины хп. Какая же это вот эта вот тоненькая грань, когда тебе не хватает тупо одного чена для того, чтобы собрать его в 3 звезды. И ты сидишь, и ты вот думаешь, ну давай, ну давай, ну давай. Я его прекрасно понимаю, на каких нервиках он сидит. Чен в углу это, конечно, птица, запертая в клетке. Чен прям кричит: жить, жить хочу, выпустите меня оттуда, выпустите. О, там антимаг. Дай бог, чтобы этого антимага вынесли в первую очередь. Дай бог. Ему будет нереально трудно против такого антимага. Нет, нет, не откисай, мобам, не откисай, живи. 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 Хорошо живет. Хорошо живет. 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 Ну. Тварь ты. Сейчас, короче, рефрешер, чекайте. 1 БКБ хорошо, 2 лучше. Под одну руку, под вторую руку. Ну, нормально. О, шаманчика на перевод поставил. Тайдуха, кстати. Можно тайдуху поставить, это даже будет лучше. Серьезно говорю. Там будет вечный стан. То есть Тайд умирает, Чен суммонит Тайда, и там еще один стан прилетает. Хотя на самом деле стан ну, такое, короче. Да, стан такой. Что-то я как-то погорячился с этим. Стан такой, 50-50 будет. Ему тупо один чен нужен. Я прям смотрю на него и вижу, как он такой, ну где ты, тварь, ну где ты? Но я больше смотрю на его чена, и там птица запертая в клетке просто. Ну там тролль. Очень жесткий тролль. О, 3 чена, ну как же плевать ему на этих 3 ченов. Ему дум нужен. Без дума он его не вынесет. 3 дума утихомирят этого алхимика. 3 дума. Если, конечно, там чел не нашел себе медальон.
Он когда ролит, я сам затаиваю дыхание. Короче, если там чел не нашел себе медальона, то это будет поплава лютая. Если он нашел медальон, точнее, если он не нашел медальон, то когда он соберет себе членов 3 звезды, если... О, боже. Уже все, это отчаяние. Я прям чувствую это. Это отчаяние. Знаете, когда ты продаешь все, лишь бы найти себе вот эту вот нужную фигуру. Нужную фигуру в 3 звезды. Это говорит отчаяние. Он прям ждет, верит, он прям надеется, надеется. Это просто, ну, гений. Чел, который играл на бога-жрецах, это гений. Давай, 6 монет. Давай. Давай. Ну давай. И чен, и яйцо. О. Вот это вот. Все, он один раунд 100% переживет. Если чел на тролле не нашел себе сейчас медальон, я ему сочувствую. Ой, как я ему сочувствую. А у него нет медальона. У него нет медальона. Боже. Ему... I may be little, but I'm not a hero. But I can bring heroes back. А, я понял, ясно. Спасибо. Нужные фигуры взялись, сразу видно. Рики, по всей видимости, намного импактнее, нежели тролля взять пятерочку. Гениальная игра. Гениальная. На самом деле ему тупо рефреша сейчас нужен. Еще сверху. Ну и в принципе ему богов бы поставить. Поставил бы сейчас немножко богов, у него бы Чен намного чаще бы сумонил. Да и в целом, иметь такой стол, то можно и, в принципе, реально фул богов поставить. У него были бы такие лютые сумоны, он бы так бы их душил. Но самый рофл в том, что Чен почему-то не взял фигуру тролля, хотя фигура тролля самая дорогая у него на столе. Опять взялся Рики бесполезно, беспонтовый. Зачем мне этот Рики? Объясни мне, пожалуйста. Зачем? Почему он берет Рики? Как это работает? Если эта тварь сейчас не возьмет нужную фигуру, это будет поплава. Надежда на самом деле на духа пятерку. Надежда на духа пятерку. No one can beat. Your soul is stained with the blood of the innocent. Feel their pain. У него сейчас Чен 3 звезд. Ему бы сейчас сюда рефрешер и богов. Боже, какой бы это был лютый спам. И ему нужен дух пятерка. Дух пятерка в 2 звезды придет, туда 100% должен взять фигуру тролля под контроль. Хотя я очень удивлен то, что Чен тройка почему-то не берет тролля. Он берет вонючего Рики, но не берет тролля, который... Ну куда? Ну зачем? Ну ты ж мог тролля... духа пятерку найти. Я молюсь за то, чтобы сейчас ему 2 духа пришло. Молюсь. Кстати, после 3-го тира ему пришло тоже хорошая тема. Ему нужен Дум. Посох 3-го тира, кстати, он мог, если что, знаете, куда запихнуть? А зачем тебе медальон? Можешь медальон скипнуть. Медальон скипни. Ну, посох 3-го тира реально может... О, медальон скипает. Посох 3-го... Не... Зачем? А Аганим зачем? Ну для чего?
Дума, Дума, бери. Его Чен впервые взял тролля в первую очередь, прикиньте. Обалдеть. Дух пятерка тупо не идет. Да все, если он и дальше будет брать сейчас этого тролля под контроль, то ему Габелла. Там будут ханарики на воздушном шарике. Может, обратно вернешь? Он так там хорошо брал тролля под контроль. Хотел сказать, короля под контроль. О. О. Об этом... Две энигмы. Это, конечно, плевать, но без дума он все равно его не тащит. Там у тролля маска 5-го тира была бы не маска 5-го тира, то было бы все иначе. Дум нужен. Ну, дум нужен. Давай, миндальная связь, работай. Миндальная связь, работай. Дум нужен. Необходим дум. Дум нужен для того, чтобы законтрить его хп-реген. Дум необходим, кровь из носа. Дум. Но на самом деле, если он еще один раз возьмет тролля под контроль, то он его тупо снесет. Он ему шансов не оставит. Но то, что он рефрешер не взял, а взял предмет 5-го тира бесполезный, ну куда тебе этот огним? Что тебе делает этот орк-шаман? Он тебе ничего не дает. Тупо в труху выкинул предметы. Точнее, ролл. А рефрешер дал бы ему намного больше. Ну и думу поставить. И было бы все просто. Он его разорвал. И, кстати, можно было бы еще одну фигуру какую-то. Ну, ты не обузишь вот эту вот тему с Ченом. Ты же можешь трехзвездочную фигуру призывать, какую угодно. Сейчас 2 беспонтовых Рубика попалось. Кстати, Алхимос пошел там. А мог вообще, если честно, ну, там трехзвездочная алхимия, прикиньте. Да. Вот такая вот беда. Но не абузит он эту тему с призывом легендарных фигур. Вообще не абузишь. Это плохо. Это очень плохо. Хотя на самом деле, вот, ей-богу. Один момент. О, дух пятерка. Еще одного. Духа пятерку. Еще одного. Еще одного. Еще одного. Ну. Вот об этом я говорил, то, что нет яйца. Точнее, зачем ты продала яйцо, когда у тебя было вот так? Ну давай, ну дух пятерочку, ну не подкачай. Это... Он алхимика взял под контроль в этот раз. Ну там тролль. Что плевать абсолютно. Так. Один контроль. Один контроль нормально. Возьмет мейн кири под контроль, все, там хана. Ему рефрешер нужен. О, Дум. Спустя столько времени взял Дума. Но я думаю, после того, как он посмотрит этот ролик, он поймет свои ошибки и больше их делать не будет. Можно было бы реально богов поставить. Типа он бы поставил себе 4 бога, он бы много суммонил. У него бы у Чена была минимальная КД, соответственно, минимальная КД это равно много спама юнитов. Все-таки 60% он ему откат способности делает. У него просто сейчас вот этот вот Аганим, ну, ни к лесу, ни... Призма, кстати, хорошая тема под Дума. Но Дум у него будет вздыхать, он будет через суммона тупо юзать. Ну не вздыхай, только пожалуйста. Дух пить. Ой, хорошо, ой, хорошо. Хорошо, все затащит, отлично. Рефрешер. Задушил. На морально-волевых. Давай, рефрешер. Некра. Не... Зачем?
А, ну, в принципе, так. Так тогда отдай этот драконий рог в него. Убери вот этого вот бесполезного шамана, отдай все предметы сейчас в Дума. О, и драконий рог. 2 призмы. А чё не с шамана? Типа у тебя, да, комбинация там, у нас слабо, у тебя дух пятерка почти не дамажит на самом-то деле. Угу, поменял, все отлично. Ну, я бы, кстати, лучше цепочку отдал бы все-таки в Чена. Ой, там чел алхимика закерил. Ай-яй-яй, какой там гений. А там Дум прилетел, а там Дум прилетел. А что делать теперь, да? Отхила-то нема. Ты гений. Ты гений. Ой, какой там гений. Непризнанный гений. Боже, ну как чел не увидел то, что его алхимика трехзвездочного постоянно берут под контроль? Как чел этого не увидел? Как? Как он этого не увидел? Как? Что это было? Боже, несите святой воды, мне надо глаза промыть, что я только что увидел. Это просто, это 10 из 10 было. Просто отдать победу. Слиман должен был 100% забирать эту победу. 100% должен был. Боже, несите святой воды, у меня в глазах слезится, надо промывать. Я такой, и это это... Ха-ха. Фух, ладно, basically, я в течение этого ролика все твои ошибки озвучил, в принципе, каточка мне понравилась, это была интересная каточка, но на мои вопросы, соответственно, ты ответишь, которые я тебе задал в течение игры, можешь по мере их поступления, соответственно, ставить ролик на паузу, ну, конечно, я уже поздно это говорю, ну ладно, я думаю, ты и так это делал, если что, то ставил ролик на паузу, отвечал на мой вопрос, а потом уже дальше смотрел этот ролик. В общем, спасибо тебе за каточку, была реально интересная каточка, надеюсь, я тебе помог улучшить свой геймплей, улучшить свой скилл, элементарным вот этим вот комментированием. Тупо номинант на скилл, спокойно обычными роллами себе наролил себе жреца в 3 звезды. О, боже, аж заговорился в моменте. Вот и все. Ребят, что думаете по поводу этой катки, вы напишите в комментариях. А также, ребят, не забудьте оставить свой лайк в поддержку данного ролика и, в принципе, поддержки меня, потому что мне лайки необходимы. И комментарий 3 слов мне тоже необходим, чтобы ролик продвинулся в тренды и рекомендации. Подписывайтесь на YouTube, потому что губа не дура, хочу 5000 подписчиков, а там и до миллиона недалеко. Еще у меня есть телеграм-канал, закреплен в описании под видео, в комментариях под видео, и на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи!